я, как уже говорил, еще раз повторюсь, он фактически это в единичных вариантах, то есть нет их больших количеств, их всего лишь 5 штук на тестировании у нас находится на экипаж, это 3 штучки этого шлемофона на сегодняшний день. Началась разработка в августе 2016 года, это шлемофон с активной защитой ушей и с баллистической защитой головы. Разработка полностью наша украинская, электроника в них внедрена тоже наша украинская, материал, все, все это сделают, делают у нас на Украине. То есть, соответственно, мы вот таким образом решили, потому что никто ничего не меняет в танковых войсках, форма как была черная. Почему черная? Чтобы мозг не видеть. Но зато черная на снегу очень хорошо видна. Чем отличается этот шлемофон от старого советского? Старый советский это Мартии? обычный шлемофон, скажем так. Старый советский создан для того, чтобы головой экипаж не разбил дорогое оборудование в танке. Мы же пошли немножко по-другому. Нам нужно защищать экипаж. Экипаж, если за машиной, у него нет защиты никакой, фактически. Нет на сегодняшний день ни бронежилетов, тех бронежилетов, которые используются на сегодняшний день пехотой. То есть она не подходит, потому что в нем невозможно находиться в экипаже. И которые нам выдавали в АТО, фактически эти все бронежилеты были потеряны, потому что они сверху находились. Это баллистическая защита. В первую очередь баллистическая защита, то есть от осколков, это раз. Второе, у него стоят электроника здесь внутри. Не просто подключается и тут э, наушники стоят. У него еще электроника. Он вышел с танка, отключился от машины, вышел с танка, и он все слышит. Ему не нужно его снимать. Он всегда находится под баллистической защитой. Плюс к этому идет отсекание больших шумов, если рядом разрывы, то есть не получит контузию боец потому что э, здесь защищают ушные барабанные перепонки и соответственно если большой взрыв э, микрофоны внутренние они будут этот взрыв гасить и тушить соответственно идет защита еще слухового аппарата человека бойца Члена экипажа. А танкистов у нас не так много, их нужно защищать в любом случае. Это, это наша основная задача. И для этого вот это и было идти разработка. Головы и, соответственно, тело.